Наша позиция заключается в том, что есть три технологии расположения ваших рук и ног для того, чтобы вы могли себя уже обезопасить. Каких три положения? Это естественные позиции. Поэтому а мне нужно принять такую естественную позицию, которая меня обезопасит и в то же время позволит меня защититься. Я с ним начинаю общаться, беседовать и стою в этом позиции. Смотрите. Сейчас до до дистанции пойдем. Смотрите, у меня задняя нога сильная, правая, я на нее оперся. Я поставил левую руку вперед, я с ним общаюсь. В моей позе ничего нету такого, что может его напрячь. Да, я разговариваю с ним как нормальный человек. Да, но я уже готов к ситуации. А, естественно, позиция позволяет мне не только защищаться, но и а позволяет мне защищаться от нескольких человек. Смотри. Я уже сработал против человека. Да. Тоже удобно. Да. Любое движение приводит к тому, что я воздействую сразу же на него. Уже идет реальный конфликт, мне нужно что-то делать. При этом мне нужно принять позицию, которая позволяет мне обезопасить и вести а, Есть несколько позиций, да? Фронтальная узкая позиция, когда ручки просто поджимаются, прикрывают меня. Второе движение, когда я оставляю вперед сражение. Третье, когда я меняю позицию. Видите? Но у меня руки уже встали в позицию боя. Теперь мы попробуем сформировать. Что мы для этого сделаем? Встали на ширину плеч. Вот и поставили. Заднюю ступень, правую ступень ступили назад на расстоянии в где это пример. Да? Передняя нога разворачивается мизинцем на противника, а задняя нога поднимается на носу. Ручки поднимаю вверх, прикрываю голову. Да? Или же я левую ножку поставил вперед, а правую ножку послал вперед. Обратная позиция. Да? Но все то же самое. И третий класс выходов, так называемый класс выхода из боя. Когда я вижу, как пошел конфликт, он начинает у меня пылить и говорит, он начинает меня толкать, толкать. И его для меня это уже начинается работать то, что мне надо. Понятно? Да? Вот основы позиции, как мы выставляем. Сегодня мы с вами начнем работать никаких боевых позиций. Мы начнем работать все время из естественных позиций, позиций общения. И моральное да. заключается в том, что мне надо напасть на него, но сделать это так нужно быстро и четко, чтобы я понял, что я контролирую. Нанести удар в глаза, удар в пах, это круто. Вообще в Кэмпо говорят так, да, прежде чем начать драться, ударьте ногой в пах. Вы говорят классно. Но мы сейчас это делать не будем, мы будем делать, заходить на более интересные моменты. Смотрите, я с человеком разговариваю. И если вы помните первый семинар с нами мы делали, мы подбивали плечо, разворачивали человека и выходили на удушение. Помните, да, кто был? Помните, да? Кто был? Поднимите руки. Вот так мы красивые. А теперь мы это все сделаем в более позиции более прикладной. Если мы в первом случае били в плечо и разворачивали человека, то сейчас я все это то же самое буду делать, но моя передняя рука, которая наверху, она будет наносить сразу ударов в ушную раковину, а эта рука будет разворачивать и сразу же выходить на глаза. Как только вышел, сразу глаза.